В фильме «Сказки тёмного леса. Ворожея» зрители отправятся в мистическое путешествие вместе с юной Василисой. Чтобы спасти родителей, девушка решается войти в дремучий лес, полный нечисти и древних тайн. Ее ждут испытания, борьба со страхами и встреча с первой любовью. Но чем дальше Василиса заходит в лес, тем больше открывается загадок о ее собственном происхождении. А оказывается, у нее куда больше общего с темными силами, чем она могла представить. Смогут ли смелость и вера в добро помочь ей справиться с судьбой? Премьера в кино с 4 сентября. Подпишись на канал, чтобы не пропустить обзоры новинок.